ребятки, доброго всем прекраснейшего турецкого утра из Турции, из Сиде, из отеля Мирамар Бич. Сегодняшнее доброе утро начинается с такого прекрасного завтрака. И сегодня к нам приехала тележечка, мне готовят яичницу. Я попросил ингредиенты: лук, помидорчики и пару яичек. Сейчас меня будут жарить прямо за спиной. Вот это сервис, да? Сейчас что, тележечка другая с кофейком к нам приедет, сок нам нальет свежевыжатый. Вот такую яичницу мне сделали, там внутри сыр, семга, блинчики, свежевыжатый сок, фреш, кофе. Садись, тебе прям сюда видите. Ну, видите, остальной завтрак, если кто не смотрел в предыдущем видео, прямо в плейлисте есть. Что, после завтрака отправляемся покорять отель. Я вам много чего не показал. Здесь еще будет Мирамар Квин, огромнейшая территория, тоже вам покажу. И смотрите, первоначально я подумал, что у бассейна нет тени. И это, ну, не очень хорошо летом в жару, но оказывается тень у нас здесь с другой стороны. Здесь такое огромное количество пальм. И там под пальмой можно разместиться, шезлонги положить, поставить. Все, и в тенечке быть. Потом пришел, скупался и обратно в тенечек ушел. Цены есть лесенка для плавного спуска. Ну, детишек бассейн 40 сантиметров. Тот у нас 1,40 м бассейн. С утреца можно заняться либо йогой. Вот сегодня вместо йоги движение с шарами, чтобы подтянуть пресс. На все включено, потому что здесь много всяких вкусняшек. Наедаешься, потом надо подтягивать. Вот все занятия есть, пожалуйста. Дороги на пляж, не забывайте заходить в бар, вот этот вот большой бар и ресторан, брать с собой водички, чтобы потом не бегать. Что мы все время ходим, потом забываем. И погода у нас сегодня прекрасная на небе, не облачко, только пальмочки, пока мы смотрим на солнце и идем на пляж. Время что-то много, часов 11 у нас, мы что-то поздно здесь встаем, но мы всегда такие долго спим. Конечно, в 11 часов уже много мест занято, приходится уже искать. Но поскольку здесь еще два пляжа, два отеля на один пляж. Мирамар и Мирамар Бич. Тоже сюда же. Ну, всегда есть вот здесь в углу, ближе к ватерспорту, местечки с пустыми зонтами. Находите зонт, потом лежак, матрас, и все, место готово. Вот так, опа, и все, вот соседи попросили 2 шезлонга без полотенец. Все, и местечко образовано. Не успел вам сейчас снять. Акваэробика, в море было огромное количество людей. Прям все стоят, знаете, с этими штучками. Хотя вон они еще не рассосались, стоят. И с палками, с этими всякими движениями там делают. Очень классно. Активити здесь процветает. Похудеете. Давайте, конечно, сначала заряд морских эмоций, морского настроения, летнего, солнечного. Зимой буду сам смотреть, заряжаться. Смотрите, сколько рыбок. Вон, видите, видно вам, нет, много-много рыб плавает. Вода кристально чистая, тепленькая, 30 градусов вчера мерил. Мы с Полькой идем купаться. Рыбки, да, смотри, как много рыбок. Бананы, ватрушки, все это работает. Сапсерф, кстати, вот говоря. Я хочу в следующий раз, может быть, с собой такой привезти. Он складывается в такую небольшую сумочку. Он по месту надувается. Вот, поэтому привезу, скорее всего. Все, мы идем купаться, вы заряжайтесь морской пучиной, пенной, красивой. И продолжим. Видим в баре, кстати, пиво не бутылочное, Туборг, а баночный стал. Мне кажется, на баночный даже удобнее на пляже, если вдруг разобьется. Не будет столько осколков. Я взял кока-колки, водички. Кстати, мои Apple Watch все умерли, так и не работают. Уже 2 дня. Не знаю, что с ним случилось. Если удержишь кнопку, яблочко просто появляется и все. Ставишь на зарядку, греются, как сумасшедший, все, потом все отрубается. И зарядка, и Apple Watch. 1,5 года у меня они поработали. На прошлый Новый год я их приобрел. Что-то очень мало. Хотя у них написано, что погружение до 50 метров. Это 4-я версия Apple Watch. Но что-то вообще я расстроен. Ну, Жанны, не знаю, года 3-4 ее Apple Watch, у нее все работает. Приеду, попробую в гарантию обратиться, посмотрим, может поменяют. Кстати, если кто не знает, все мои видосы, вообще история со съемкой видео началась именно с компании Apple.
когда мне отказали в гарантии с телефоном. И я просто на эмоциях, у меня были эмоции, записал видео, выложил в YouTube, оно набрало там много просмотров. Оно, кстати, по-моему, есть на канале, потом я вторую часть снял, третью, и потом пошло-поехало. Я начал снимать. Так, ну что, у нас время обеда. Здесь мы 2 раза кушали, я вам уже показывал. И пойдемте отправимся в главный ресторан. Посмотрим, чем там кормят. Потому что не все любят кушать на улице. Поэтому... ну, сегодня что-то жарче, чем вчера. Это ощущается прям. Ощущается. Ощущается, да? Вот, поэтому мы решили пойти в главный ресторанчик. Смотрите, здесь у нас по дороге пока идем, зайдем в это местечко. Вот здесь есть груша, которую можно... Нельзя скушать, но можно подолбить, прийти вот это. Позаниматься. Я обожаю груши. У меня на даче тоже висит. Вот. Ну, это потом. Сейчас пока пойдем контент поснимаем и покушать. Ходим, пока там не закрылось. Потом теннисный стол здесь. Сетка вот такая натянутая. Это можно, это, наверное, теннисная сетка. Бадминтонная, точнее, бадминтонная, какие-то классики там. Потом здесь настольный футбол. Потом здесь теннисные ракеточки. И смотрите, что здесь есть. Кто-то на свинячий оставил тарелок, а вообще это бильярд ногами. Да. То есть здесь шары, вчера были, не знаю, сейчас может кто-то отнесли, где-то их надо брать. И прям бильярд ногами можно играть. И футбольные ворота. Такая вот спортивная зона. Прикольно, да? Так, ну давайте покажу вам днем, как выглядит местечко, где вчера показывали футбол. И вообще должна быть анимация и всякое. Что за... Знаешь, там отдельно один для взрослых, один для детей. Да, для взрослых бассейн для детей. Можно по солнцу идти вот так вот, как мы. А можно там вдоль пальм по тенечку, как Жанна обычно ходит. Это у нас бар, где мы сидим вечером. Днем я еще ни разу вам не показывал, но по алкоголю все вчера показывал. Если не смотрел, заходите в предыдущий видосик. Вот так вот вечером здесь темнеет. И можно посидеть. И там, кстати, еще что-то готовят. И здесь тоже ресторан, смотрите. Ресторан, закусочки. Пойдем посмотрим, что там дают. Раз уж дошли, давайте глянем. Мне кажется, здесь что-то типа пиццы. Да, здесь, смотрите, такую пиццу можно аппетитную сделать. Садишься, наверное, заказываешь по меню, и вам готовят пиццу. Так, смотрите, здесь все, что... бич-бар? Нет, бич-ресторан есть? Нет, кафе Делмар, кулбар. Кафе Делмар, бич-ресторан. Смотрите, в общем, здесь свое тоже. Цезарь, макарошки, пицца. В общем, все есть, да, можно прям полноценно пообедать. Садитесь, заказывайтесь по меню. Это не значит, что платно. Вам готовят, приносят и кушайте, трапезничайте здесь. Пойдем, Зай, а мы, как и обещали, идем в основной ресторан. Так, вот вам давайте еще покажу. После вечера ничего не видно. Здесь такой приглушенный свет. Бассейн. И вот, кстати, зона, где можно на улице посидеть из главного ресторана. То есть вот там внутри помещения, а вот главный ресторан на улице. Вот здесь зона гриль. Через нее, кстати, можно войти, нет ограничений никаких. Только надо фуфаечку на какую-нибудь натянуть, чтобы голые телеса людей не смущали, которые кушают. Сейчас натянем и пойдем прям здесь зайдем с пользой. Можно сразу же начать обед. Смотрите, рыба-меч. Сегодня лосось на гриле, овощи, мясо. Это индейка и котлетки. И заходим в главный ресторанчик. Видите, как здесь днем просторно, никого нету, прохладненько, кондишн работает, очень приятно освежиться. Даже жаришка сегодня, да, надо немножко передохнуть. Так, ну давайте посмотрим на обед. Рис, овощи, фрикадельки, мясо с овощами, еще овощи, картошечка пюре. Там у нас стол с холодными закусками. У нас, смотрите, сегодня еще, наверное, в этом же видео будет ужин. Я здесь все подробно снимал, поэтому сейчас, может, покажу что-то такое основное, как бы, да, что вот понимали, чем можно перекусить. И, как всегда, много всяких. Еще мясо, макароны, еще макароны. Так что будет у вас видео с полноценным ужином. Диетический стол. Да, сейчас так обзорненько, а вечером вы увидите все, что здесь есть. Всю вкусняшку, красоту, чем сладкого целый ряд. Овощи, курочка, потом пицца и пиде. Как всегда, фрукты, арбузы, дыня, яблоки, арбузы, спасибо. Булки, картошка фри, кольца и наггетсы. Так, ну как всегда на обед 2 вида супа. Сливочно-грибной
и куриный супчик. Обед здесь до 14:30, мы пришли и как раз вот прям уже под закрытие. Так, ну что, из основного ресторанчика мы перемещаемся не в основной, рядышком, потому что что-то я не успел сегодня ничего взять. Суп не успел взять, сейчас здесь что-нибудь перекусим. Так, давайте я вам скажу, что здесь по меню. Здесь совершенно другое меню, не такое, как на пляже. Смотрите, салат Цезарь есть, веган салат, кафе Дель Мар салат, салат из свеклы, французская сосиска, чизбургер, мини-краб-бургер даже есть. Ну, в общем, вот так вот еще на паузу смотрите. Пицца, очень вкусная, которую мы видели, как несут, очень такая аппетитно выглядит. И потом мне здесь понравилась лазанья в духовке, вот сейчас попробую. Ну и по горячим тут есть и рыба, и баранина, и курица, и шницель, ну и десертики есть такие вот. Такой классный выбор, я бы сказал. Отличная возможность смотреть, какое есть пиво. Есть Туборг, Бадвайзер, Корона, Хайнекен. Вот я бутылочку Хайнекена возьму, я еще не пробовал. Миллер, Корона. Класс, красота. Спасибо. Я выберу Хайнекен. Спасибо. Спасибо. И вечером тоже это все есть. Спасибо, Римать. Так, вот подъехал салат Цезарь с курочкой. Выглядит аппетитно. Смотрите, здесь есть крабсбургеры, мини-крабсбургер, вот так вот, с картошечкой фри. Мы заказали попробовать. И я себе лазанью заказал. Вот это булка. И там на вкус как прям краб настоящий. Или крабовые палочки, или краб, но вкусно. Как из мультика про Спанч Боба, крабсбургеры. Палку вытащи. Кусай, Палку вытащи. Крабсбургерами аккуратнее, потому что там острый перец. И они дети съели, у них рот горит, и у меня тоже горит. Так что там надо ли перец выковыривать, но так прикольно, вкусно. Лазанья прикольная, вкусная. В горшочке. Так, а вот и пицца подъехала. Пицца 4 сыра. Выглядит очень аппетитно. Вот эта пицца 4 сыра, это вообще бомба просто. Мне кажется, такой вкусной пиццы я в Турции еще не ел. Она вообще нет. Конечно, мы с Жанной удивлены, что за такую цену относительно небольшую, такое вообще питание, такой сервис. Смотрите, здесь стоят датчики. Это для замера температуры, как на входах, когда вы заезжаете в отель, то есть у вас замеряют температуру. И они видят, сколько у вас здесь. Так, а что касается цены, смотрите, вы можете зайти под видео, я всегда оставляю 3 ссылочки, вбить ваши даты, ваш город вылета, ваш состав, сколько человек, и за 1 минуту просчитать этот отель, любой другой, вот, и сравнить цены на 3 разных сайтах. Но если хотите оформить или подобрать тур, это, конечно, Жанне, вы уже знаете. Вот, но вы просто все время озвучите цены, я вот сейчас сам на данный момент просчитал стоимость тура на 7 ночей, на 2 взрослых, я считаю, без детей. 140 тысяч, это сейчас в июле, в самый горячий сезон, где самые дорогие цены, 140 тысяч на 2, ну это считается совсем недорого, но до такого уровня, где здесь вот еще, вы сами видите, какие напиточки, сколько всего вкусного, то есть какие варианты обслуживания, да, там, и по меню, и там, и сям, ну, в общем, шикарно, я считаю, это очень недорого, по своему опыту. Ну и давайте сейчас вместе с вами залезем после еды в этот бассейн и посмотрим на вид отеля отсюда из бассейна. Оставлю сейчас здесь свой телефон. Надеюсь, никто его не съест, пока я буду плавать. Вот видите, здесь такая лесенка. Я еще очки оставлю. У нас прям лайф режим. И вместе с вами зайду. Вы знаете же, как я передаю эмоции, как будто вы сами заходите в бассейн, как будто вы сами отдыхаете. Ну, водичка такая, градусов 32, я думаю, не прохладней. То есть море получше освежает. В общем, вот так вот, если плаваете, смотрите на главный корпус. Честно, не хватает зеленушек. Я бы здесь вот по солнцу насадил бы зеленушек. Ну, не знаю, кстати, если этот отель работает круглогодично, то осенью и весной, наоборот, это будет только плюс, потому что вода будет прогреваться. Ну, а сейчас летом она бы охлаждала за счет тени. И хотелось бы куда-нибудь подплыть и в тенечек занырнуть. Опа, кто-то меня там окатил брызгами. Да, я люблю более прохладную водичку, потому что и море в 30 градусов мне уже жарковато. В Кемере сейчас попрохладнее на пару градусов, но если вы любите прям айс, свежачок, 25-26, это на Эгейском побережье, туда надо. Сейчас я туда уже хочу, чтобы прям охладиться. Потому что мы уже сколько, 2 недели почти находимся. Друзья, жмите паузу и пишите, передаются вам эмоции, нет? А так вот давайте не свой фейс, а от своего фейса немножко снимаю. Так, вот эмоции таких бассейновых, лучистых. Давайте ради интереса детский бассейн потрогаем. Мне кажется, здесь вообще
Что я хочу сейчас взять градусник и померить, сколько температур в детском бассейне. Мне кажется, там можно яйца варить. То есть, ну, он маленький, представляете, 40 сантиметров. И как он под таким солнцем прогревает, потому что холодильных установок на бассейне обычно не бывает, только нагревательные для не сезона. Я сейчас реально померю, я такой температуры в бассейне ни разу в жизни не встречал. Так, берем наш спортивный прибор и давайте померим. Делаем ставки, господа. Кто думает, насколько сильно может прогреться вода в бассейне, вот 40 градусов при жаре лета? Я вот, ну, пока не смотрю, думаю, что градусов, вот отвернул, не смотрю, градусов, наверное, 40, может быть 41. Мне кажется, это уже перебор, да, с температурой 40? Давайте посмотрим. Не, я ошибся, смотрите, но она еще пока набирает. Ошибся я. Первый раз, ну просто такую горячую воду я еще никогда не трогал. Короче, 35,9. 36, вот смотрите, 36 градусов. Ну, еще 36,2, 36,3 она как бы наберет. И давайте померим в этом. Я говорил 32, да, градуса. Сейчас опустим вот так вот поглубже. Но здесь еще тенек. Давайте так вот для правдивости вот сюда вот, где больше солнца. Кстати, вообще залезем. Что там стоит? Я же уже окунулся. Я говорил 32. Сейчас посмотрим. А смотрите, здесь я ошибся на 1,5 градуса. 33,6. Вот на нижнюю смотрим. Верхняя это скорость ветра. 33,6. Жаришка, да? А море 30. Иногда 28 бывает. Пишите, какую температуру вы любите. И нравится ли вам бассейн с такой теплой водой. Ну, многие купаются. Или лучше море. Вообще, что больше любите, бассейн и море. Ну, а теперь, внимание, сделаем то, чего мы еще ни разу вообще не делали. Я думаю, вообще еще никто до этого не додумывался. Измерим температуру плитки, по которой мы ходим, которая разогревается летом 48,4. Это она еще не плотно прилегает. Я ее вот так вот перемещаю потихонечку, чтобы она брала нагрев. Так вот, чтобы не остужался, но когтей не отходи. 48,4. А жаришка. Я сейчас иду, шлепки забыл, думаю, что-то так горячо. Мне кажется, если яйцо здесь уронить, разбить, оно за весь день точно пожарится. Так, на всякий случай, это у нас замеры в 4 часа дня. Пару часиков назад, наверное, еще жарче было. Это самое пекло. Поскольку мы все ходим в шлепках, ты даже не замечаешь, какая температура. Ты иногда, когда снял шлепку, где-то забыл, как я сейчас пошел, что думаю, горячо. Вот тогда горячевато. То у нас уже вечер. Я пришел за вещами. Сейчас пойду снимать вам все остальное. Я вот даже шлепки здесь забыл, пришел за шлепками. Снимал сейчас видео в 3060. Если кто не знает, что это такое, то вот такая камера. Сейчас я вам покажу. Так вот. Вот она, Insta3060, здесь две камеры. На нее пилится видео в 360 градусов, монтируется и выкладывается. Поэтому, если кто не знает, что такое, плейлист заходите, найдите обязательно это видео и посмотрите. Там вы сможете сами вращать влево, вправо, вверх, вниз, куда захотите. У вас будет ощущение полное, как будто вы здесь сами присутствуете. Это очень классная технология, но видосы, блин, не заходят. Поэтому два предыдущих отеля я не снимал в 360, не было видео. А как и жарко, во-вторых, стараешься, делаешь. Они не заходят, потому что YouTube их плохо ранжирует, из-за того, что они тяжелые, из-за того, что не у всех мощный интернет, не всех прокачивает он. И многие просто заходят, понимают, что делать, и выходят. Там, потому что вначале картинка мутная, потом надо в настройках там выставить либо вручную прям максимальное качество. Там на самом деле в 4,7К я записывал этот видос, иногда в 5,7 пишу. Вот. И посмотрите обязательно и поддержите этот видосик, а то пропадает желание, когда снимаешь, стараешься, по жаре ходишь, а эти 360 не заходят. Но этот отель я вас снял, он мне сказал, красивым, плюс он небольшой, там на 10 минут всего лишь видео, но очень классно. Посмотрите, эффект присутствия будет просто потрясающий. Так, смотрите в другую сторону, вот они, эти подушечки, здесь такой настил деревянный, здесь можно тоже поваляться. Мы в эту сторону пляжа днем еще не ходили, вчера вечером гуляли, и вот справа, видите, сколько пальм, сколько шезлонгов, много. И здесь еще бар есть, витамин-бар. Сейчас уже не работает. Вот еще одна зона с подушками. И одна кабана. Здесь вообще кабан нет. Вот она одна. Охрана. Все. И вот по этой дорожке если идти, сейчас я покажу, куда мы придем. Вот он, витамин-бар. Я, кстати, первый раз его вижу, потому что мы вечером вчера ходили, здесь ничего не видно было. И в эту сторону мы не ходили, так что ходите, ешьте витаминчики, соки выжимают тут из этих фруктов, поскольку витамин-бар. Слушайте, прикольно, да? А вы будете знать, я не знал, но вы будете знать. И вот такой дорожки, смотрите, сейчас пойдем, здесь гамаки. И придем сейчас с вами к другому отелю. Здесь на самом деле еще есть мостик, вот отсюда туда, но сейчас он перекрыт вот таким вот забором бамбуковым.
А вообще на карте он есть. И когда вечером идешь, слышно, как тут лягушки квакают. То есть там речушка. Очень жалко, что они не перекрыли. Не знаю зачем. Было бы классно прогуляться туда. Здесь же есть еще один туалет. Вернее, он всего один. А второй вот за тем баром туда вдалеке. То есть я не знаю, куда люди ходят с моря в туалет. Вот, ну как-то очень далеко. Не понимаю, почему они делают туалеты поближе к пляжу. Такая дорожка. Здесь огромное количество пальм высажено. Смотрите, еще так ровненько. Гамаки. Если идете и устали, можно привалиться и отдохнуть и покачаться. Здесь же, смотрите, столы стоят. Вчера ночью заметили, знаете, как в лесу был и бар. И в этом баре только пиво. Стаканчики пластиковые и пиво. Туборг. Вот это прикольно, да? Можно. Пока идешь, устал, сел, подзарядился и дальше пошел. Главное не перезарядиться. И смотрите, соединяет еще вот такая дорожка. Вон, это наш корпус. Мирамар Бич. Основной. И вот по этой дорожке можно спуститься. И вот сейчас с вами попадем в Мирамар Квин. Мирамар Квин идет 4 звезды. Мирамар Бич тоже был 4 звезды. Теперь он 5 звезд. Во многих системах он сейчас до сих пор 4 стоит. Не переименовали. Поэтому, может быть, наверное, цена сейчас такая хорошая. Что он после реновации, его недавно отреновировали. Мы сами видели, какое все новенькое. Вот, а Мирамар Квин еще дешевле сейчас. Но тут тоже неплохо. Сейчас заглянем с вами. Такая зона у них с вечерним шоу, сцена. Куча стульев, столов. Здесь же бар. В ту сторону огромное количество бассейнов. Там очень даже много. В баре играет музыка, не пойдем. И что вчера видел, я вечером снимал. Но там, смотрите, Балантайнс есть. Из оригинальных Red Label. Есть Малибу. Есть... Вот так вот, пока музыка не сильно играет. Егермейстер есть, Мартини оригинальный, Ром тоже есть оригинальный, по-моему, Каптен Морган. Вот, смотрите, здесь идут вот такие вот номера. Давайте так вот кружочек с вами сделаем, потому что я сам здесь еще не ходил, ничего не смотрел. Это один бассейн полукруглый, 140 сантиметров, ворота стоят, поэтому водный пол есть. Ну, смотрите, здесь прям тогда компактно все, получается отель, бассейн, бар. И вот музыка играет, и в бассейне ее слышно, получается такая веселая атмосфера. Вот такие здесь номера. Какие номера, какое заселение, не знаю, поэтому говорить не буду. Придумывать от себя ничего выдумывать тоже не буду. Потом, смотрите, мостик такой. Здесь еще один бассейн. Здесь же фонтанита. Вот это прикольная тема с фонтаном. О, фонтан, бассейн я реально тоже первый раз вижу, чтобы вот так вот был. Ну, и был, конечно, в одном отеле. Но это зимой было, я там не купался, но вот так вот. Классно очень. Потом здесь же еще водопад сделан. Смотрите, как классно. Какой там можно прям подплыть в бассейне и под каскадом водопада посидеть, сделать себе гидромассаж. Вот эти номера все продолжаются. И вот он с другой стороны главный корпус большой. Вот так вот. Понятно вам, да? Чтобы не торопясь покажу вам. Вот так вот под фонтанчиком сели. Смотрите, под водопадом расслабились. Можно еще и под фонтанчиком сесть, то есть подплывать туда можно. Ничего не закрыто. Вот сейчас почему-то какие-то желтые ленты натягивают. Вот только сейчас он мужчина растягивает. Там у нас главный корпус, вход и ресторан. Ну, туда уже, наверное, не пойдем. Иначе это надо целый видос про этот отель тогда пилить, да, отдельно. Ну, вот так для понимания у вас будет. Цену зайдете, посмотрите. Номера я тоже думаю, можно где-то в интернете найти. Какие там. Вот стол, столы точнее, ресторан такой по периметру. Вот так вот идет оттуда и сюда. То есть с первого этажа вы ходите и кушаете. Вот там уже готовят, накрывают. Вот так вот, смотрите. И... Ну, прикольно, на самом деле очень уютно здесь. Я прям вот смотрю, и мне прям нравится, компактно. То есть территория небольшая. И потом, смотрите, если вы в этом отеле живете, в Квин, вы можете пользоваться территорией отеля Мирамар Бич, но барами пользоваться нельзя. Если вы живете в отеле Мирамар Бич, где мы сейчас живем, то есть в этом баре отеля Квин, вы можете пользоваться. Я вчера подходил, спросил, можно ли взять, они, да, сказали, без проблем, показал на свой браслет, что у меня он бич, сказали, без проблем. Тоже, смотрите, шезлонги, и вон там зеленая зона, и вот детский, кстати, бассейн, вот с навесом. С навесом правильно, чтобы он не сильно перегревался. Видите, тоже пальмы, фихтовые фихты, шезлонги на траве прям можно поставить. Вот. Немножко сумбурно, скомкано, но для понимания, я думаю, вам будет нормально. Я после этого сейчас шел, еще 3 часа снимал. У меня уже вообще все пересохло, во рту еще жаришка, сегодня 35 градусов. Сейчас ближе к вечеру уже полегче стало немножко. Сейчас еще надо фоточек на обложку поделать. Завтра мы уезжаем в другой отель.
как и всего плейлиста. Вот одна дорожка, но она перекрыта почему-то. И там еще есть вторая, и по ней можно прям попасть к нашему отелю. Такая лесенка, оп, все, и мы уже почти на территории Мирамар-Бич. Здесь кошачий домик, кошкин дом. Им сыпят сюда корм, чтобы они все были гладкие, пушистые, да, красавицы? Ласковые, добрые. Вот у них там домик такой низко, прикольно сделан. И все, и вот здесь наш Мирамар-Бич. Чуть-чуть через такую арочку. Цветочек надо пройти. И все. Сейчас уже на ужин все накрывают. У вас в этом видео будет а-ля карт, в который мы сейчас пойдем, и ужин, который я компоновал. Еще сегодня зайду, посмотрю, что сегодня дают, потому что, может быть, будут еще вкусняшки, чтобы у вас все в одном видосике было. Но ужин, сразу вам скажу, будет очень крутой. Поэтому обязательно смотрите до конца все. Все, я угорел. Столько кругаля навернул. Поддержите, друзья, обязательно лайками, дизлайками, комментариями. Поддержишь, как хожу, снимаю, правда, угорел уже. Хочется к вам просто плюхнуться, занырнуть. Мы идем в а-ля карты искать. Вот здесь еще один бар с огромным количеством напитков. Это возле ресепшена, я его сейчас только заметил. Еще я вам спа не показал. Еще какая-то игровая зона, Play and TV Room. Ничего себе, сколько там всего. В общем, там и бильярд стоит. И много-много всего не успеваем. Теннисный стол. Но он есть. Поедем а-ля карт здесь. Это внизу, где основной ресторан, только справа. Так, вот он ресторанчик. Вот такой у нас будет столик с кучей винишка. Так, нам принесли вот такие закусочки, палочки. Давайте покажу, что по меню. Здесь суп из сельдерея, мой любимый карпаччо из говядины. Сейчас обязательно закажу. Свежая моцарелла, буррата, цезарь, салат из артишока, сыр пармезан, домашние равиоли, спагетти. Причем спагетти. Из этого ризотто. Такое все обычно перечислять не буду. Говяжье филе, шеи ягненка, филе лосося, куриная грудка. 3 вида пиццы, ну и детское меню есть. Ну все, естественно, бесплатно. Можно, кстати, вот так вот на QR-код навести телефончик, как обычно, и посмотреть все у вас самих на телефоне своем. Я не назвал, вот смотрите, спагетти с чернилами каракатицы. Никогда не пробовал. Так, принесли мою любимую карпаччо. Сейчас отведаем. Порция классная, большая. И смотрите, что случилось. Пришел шеф-повар, спеть песни. Так громко поет. Оля в шоке. Теперь я пою. Мы сначала пели в общем ресторане, мы думали, что это за звуки, а сейчас сюда пришли. Первый раз такое вижу. Полька испугалась. Так, смотрите, принесли цезарь с креветками, прям вот такая красота. И буррата. Да, буррата здесь прям настоящая буррата. Сверху один сыр, внутри другой. Никита решил отважиться. Здесь есть спагетти с чернилами каракатицы. Там прям куча креветок. Но буррата вкусная. Салат цезарь тоже вкусный, там прям креветочки такие жареные. Карпаччо они чуть-чуть испортили тем, что налито много бальзамического уксуса, вот этого бальзамика, и прям вкус карпаччо вообще не чувствуется. Не, ну так вкусно, но уксуса надо было чуть этого поменьше. Было бы хорошо. Не, ну так все вкусненько. Чебурата, правда, очень вкусная. Кто знает, как делается чебурата, точнее буррата. Сверху сыр моцарелла, а внутри более жидкий сыр. Кто помнит, как называется? Вот я что-то забыл. Этот а-ля карт просто волшебный. Знаете почему? Потому что здесь включились мои часы ни с того ни с сего. Двое суток уже не работали, включились, завибрировали, но малый процент зарядки показывает. Не знаю, будет это работать дальше или нет. У меня есть огромная идея сделать выпуск с кухни. Хай. Снять, как там что происходит за кулисами. All inclusive, за кулисами все включено. Если интересно, пишите. Есть знакомые в одном отеле. Я, может, попрошу, и они дадут нам доступ и расскажут, как вставляются товары, как все приходит, как на кухне готовят. Ко мне приплыла каракатица, вернее, чернила каракатица с лапшой. Креветосы здесь, мидии, как у Никиты. И еще пицца к нам прилетела, в общем, еды. Объесться можно будет. И опять еда, жженый кусочек мяса. И у меня кусочек ягненка. Смотрите, это шея ягненка, она приготовлена
И при 68 градусах в течение 22 часов она просто прям тает, смотри. Просто вот прям вообще такой нежный. Шеи я еще не видел вообще такого нежного баранины. Это очень вкусно, это прям аж пара идет. Ну что, у нас десерт уже на тирамису. У меня брауни. Это мой любимый десерт. Там внутри шоколад горячий вот такой. И мороженое к нему подается. Нам принесли анкетку заполнить, Жанна заполняла, все ли нам понравилось. Мы везде поставили пятерочки, она написала даже по-русски, все отлично. Слушайте, ну действительно, этот а-ля карт, это просто, не знаю, это топчик. Это наравне, наверное, с Вояжем и Макс Роялом идет. Просто безумно все очень вкусно, настолько идеальное блюдо приготовлено. Поэтому... Кстати, да, ледин а-ля карт за отдых бесплатно. Есть итальянский и рыбный. Это итальянский, выбирайте итальянский, прям все очень вкусненько. И обязательно сюда подходите. Даже если захотите, мед принесут, чаек, все, что хотите. Вот честно, по опыту, вы знаете, сколько отелей мы посетили, огромнейшее количество. Этот отель не стоит своих денег, он стоит гораздо больших денег, но я почему-то больше чем уверен, что через полгодика, там, может даже раньше, этот отель будет стоить дороже. Особенно после наших видео, я уверен, что все сюда поедут. Это действительно классный отель, прям спокойно могу рекомендовать. И отель очень сидит в цене, поэтому если пока увидите за него хорошую цену, езжайте. Здесь вам все понравится. Это кто? Оль, ты кто? Синка Пьер? Что я увидел? Доказательство того, что на завтрак фреш натуральный. Вот установка, где отжимают апельсины. Вот такой у нас ресторанчик. За стеклом, сразу все вижу. Ну и сбоку можно поглядеть. Маски на входе никто не заставляет одевать, но они здесь есть, поэтому можно одеть. Хуже не будет. Так, и смотрите сразу, что я вижу. Сейчас я включу другую камеру. Смотрите, сегодня вот такие вот аппетитные, огромнейшие, я бы даже сказал, креветочки. Вот так вот они выглядят. Еще много морепродуктов всяких. Мидии. Здесь же у нас, не отходя от кассы. Здесь вообще, знаете, такой как рыбный стол, украшен сетями. Вот такая вот красотемба. Пожалуй, сразу возьму креветочек. Рыба вот такая большая, запеченная. Вот такая вот рыбка. И здесь же эти креветки. Они очень большие. Так вот аппетитно взяли пару тарелочек мидий. Огромных креветосиков. И будем сейчас трапезничать. И под эту вкуснятину. А вот такая вкуснятина, корона. Слушайте, ну реально, прям как Макс Роял, все вообще красота. И атмосферка очень приятная, зеленушечка, подсветка. Вообще супер. Приятный аппетит. Давайте посмотрим, что вот здесь готовят. Это гриль. Гриль-зона. То есть красная лента. Мы сейчас ее преодолеем и будем снимать. Здесь у нас рыба-меч, морской окунь. Это, наверное, овощи на гриле. Очень аппетитные. Здесь у нас индейка. Здесь антрикот на гриле. И здесь фрикадельки. Лимончик и соус. Hello. Ой, просит меня за линию. Для ютубчика можно исключение. Спасибо, very much. Все аккуратно, все вежливо. Видите, hello. Так, здесь жарят кальмарчики. Смотрите, какая здесь лежит рыба-меч. Причем, кстати, это настоящая рыба. И тунец лежит на льду. На льдине. Обалдеть. Красный, да? Первый раз такую рыбу-меч вижу. Точно настоящая. Да, настоящая. Вот так вот выглядят кальмарчики, рыба-меч вблизи. Очень хочется попробовать. Первый раз буду пробовать рыбу-меч. Выходим из зоны гриля. Вот смотрите, сколько зон, где можно посидеть. И на улице, и внутри. Пойдемте дальше. Отправляемся, посмотрим, что еще здесь есть. На ужин, на шведский стол, на все включено. Есть даже мини ресторанчик для деток, но сейчас почему-то закрыт. То ли мы поздно пришли. Вот эта зона с креветками. Креветки до сих пор лежат. Давайте тогда поснимаем, что уже здесь. Много кальмаров тоже, всяких рыбных салатов. Здесь еще салат. Ну, не буду перечислять, очень много разных видов. Здесь у нас, смотрите, рис, овощи. Потом здесь мяско такое аппетитное. Здесь у нас помидоры с сыром. И здесь у нас макароны с такой корочкой, очень вкусно. Здесь картошечка пюре. Так вот для обзорности. Вот мы с вами перемещаемся. Здесь еще зона. Давайте вот по этому острову пройдемся дальше. Здесь рыба на пару. Здесь креветки, смотрите, жареные вместе с мидиями, тушеные. Это у нас макароны. Еще макароны и соус.
Так, вот дальше идем. Видите, по другую сторону еще много всего. Так, здесь у нас говяжьи ребрышки. О, вот это объединение, вот это я сейчас ее возьму. И рыба в соли, которая рядом с креветками давали. Видите, так соли запекают, потом разделывают и дают. Вот так вот аппетитно отрезают ребро, снимает его с кости, хотя я люблю и на кости есть. Вот. Красота, страшная сила. Соуса, соус, демиглаз, скорее всего. О, как аппетитно. Спасибо, very much. Пойдемте дальше. Так, здесь у нас пицца, пиде. Здесь чего-то нет, что-то кончилось. Привет, кто-то вот потерял. На радостях пока нет. Так, с другой стороны здесь еще луковые кольца, картошка фри и наггет. По другую сторону теперь пойдем. Здесь у нас куча хлеба. Там стоит холодильник, и там есть детские баночки с детским питанием. Так, еще хлебушек. Здесь пошли турецкие сладости. Много турецких сладостей. Здесь у нас фруктовая вечеринка. Я вижу, апельсины есть. Арбузы, дыня, ананас есть. Ананасы очень вкусные сейчас летом. И куча всего, даже черешня. Виноград черный, белый. Сливы, бананы и все остальное. Так, еще много сладостей. Вот так вот вам покажу. То есть сюда заходить нельзя, видите, как бы все за стеклом. За эту линию пересекать нельзя. Я вот туда такого по рукой залетаю и показываю вам много сладостей. Вот так вот. Здесь у нас много овощей. Да, здесь очень много овощей. Огурцы, помидоры, перец, все, что хочешь, морковка, зеленушку, укропчик, лучок, кабачок, и соленье, корень, варенье и халапеньо есть. Сейчас я, кстати, возьму. Можно мне халапеньо? Ой, чуть-чуть мне совсем, они очень острые. О, я столько не съем. Халапеньо с мясом, кстати, очень вкусно. Здесь еще много всяких солений, корень, варенья. Здесь какие-то напиточки непонятные. А вот там вареные овощи. А, это у нас диет-стол, вареная картошка, отварная говядина. Так, все накрыто. Я пропускаю по тейбл-стендам. Здесь у нас говядина, горшочки, чечевица, там пельмешки, даже вижу вот так вот. Вот так вот протянул, потому что видите, за стеклом я немножко наглею, контент пилю и вот так вот. Главное не хамлю, мирись. Так, здесь у нас дальше перемещаемся, еще куча всего, и фасоль, и нут, и что только нет. В общем, знаете, холодный стол с салатом мераба. Здесь у нас еще много всего, грибы, все что хочешь, в общем, горох и, ну, не знаю, все, что перечислять, застрянем тут на вечность. Вот так все это выглядит. Вот, по кругу такой этот, сынуля мой пришел. И пойдемте туда еще вам кое-что покажу. Здесь у нас готовят какой-то вкусный десерт. Там внутри шоколад, видимо, такой вытекается. Еще мороженое. Уже доберусь до детских баночек. Детские банки тут фруктовые и овощные. Мясных банок практически, вернее, никогда я не видел в Турции. Здесь еще, кстати, два вида супа. Так вот, не выключая камеру, показываю, как все есть. И здесь у нас еще сырная вечеринка. Тут огромное количество, не только сыра, кстати, и морковка. Сыр. В какую сторону сейчас сыр. Колбаса, сыр, колбаса. А можно вот такого сырку? Вот такого очень люблю, да. Тут вкусный сыр. Берите обязательно. Типа чечил наш, но он не очень соленый, очень вкусный. Спасибо. Тешакюр эдерим, как говорят. В Турции спасибо very much, значит. Я весь снял вам шведский стол. Пишите, что думаете, как вам, вкусно, не вкусно. Ну, я сюда буду еще дополнять видосики с других дней. И у вас будет полноценный обзор шведского стола в Турции на ужин. Все, приятного всем аппетита, я пошел кушать. Ребята, креветки огонь, бомба. Я вообще в шоке. Это не Макс Роял, но креветочки здесь бомбические. Рыба меч тоже очень вкусная. Да, ребрышки еще не набрался, кальмары вкусные. Корона, естественно, вкусная. В общем, шведский стол тут просто на 5 баллов. Я в восторге, я в шоке. Я просто доволен как слон. Это реально очень вкусно. Ну что, у нас здесь за центральным столиком сегодня в другой день. Обновление. Сегодня суши, роллы. Много разных ролл. Сейчас возьмем, попробуем. Ой, никак не дают мне снять. Вот так вот. Роллы. Я не буду убирать, просто попрошу, скажу, чтобы сделали микс. И они разных вам накладывают целую тарелочку. Потом здесь уже соуса разные, и как положено все к сушам. Так, васаби и вот это у них по-турецки. Они говорят джинджер, да? Джинджер у вас? Да. А у нас по-другому. Просто хрен. Ну и такой очень... О, смотрите, а соус, кстати, кикоман наливают.
этот, который вкусный. Вот так вот я микс вот такой вот взял. Хорошо, что я решил все-таки все видосы поужинать в один вечер, потому что сегодня вот этой уже рыбы, пилы там нету. Сегодня мяско, вот еще вот такой антрикот на гриле. Вкусно, когда мясо посыпает вот такой крупной солью. Спасибо, very much. Вот взял стейк и овощей немного. Еще сегодня, смотрите, азиатская кухня. Вообще обожаю ее. Есть баранина на сковородке, вот горячий цыпленок на сковородке, вот рис и лапша нудл. Всего взял себе ассорти, попробовать, что очень вкусно. Должно быть. Вообще обычно всегда вкусно. Друзья, хочу сказать, что это восхитительный просто. Восхитительный а-ля карт. Восхитительный ужин, который вы видели. Весело, мини-диско, атмосфера супер. Вечером певцы из ресторана перемещаются на сцену. Сегодня оперный концерт, кстати, поют очень красиво. Саундтрек к какому фильму? Пишите в комментариях. Partigiano, oh metti via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 quando vuoi là, oh metti via, quando va con oh partigiano. Очень вкусные орешки, фисташки, миндаль, лесной орех. Мы его называем белышкин. Какая же музыка? Сейчас, друзья, мы перемещаемся с вами в Арабские Эмираты, в Дубай, поющим фонтаном. Кто был с нами там? Теперь можем вживую услышать эти песни. Я боюсь, что YouTube подумает, что это оригинал и наложит бан. Стопового они поют, прям даже лучше, чем оригинал. Как вам нравится? Друзья, вот такой вот был отель. Спасибо всем, кто провел эти видосы вместе с нами. Сейчас мы уже загружаемся и едем в другой отель, в IC Сантай. Давайте, как всегда, не замечайте на улице мелочей, заезжайте только солнцем, морем, бассейнами, вкусняшками, пихтами, облепихтами. Огромной вам всем удачи и пока. Особенно спасибо всем, кто досмотрел до конца все эти 3 выпуска.